Вера Андреевна Дрожина родилась в деревне Низовка в 1929 году, а в 1936 году их семья вынуждена была переехать в деревню Слободу, но воспоминания детства не оставляют ее до сих пор и слагаются сердцем строчки о покинутой родине. Я помню Низовку родную, часовню, где течет ручей, поля широкие с гречихой и шум голдящихся грачей, дома, покрытые соломой, поэта домик у пруда, туда вечернюю порою сбегалась часто детвора. Там колосилась рожь густая, во ржи синели васильки, там песни пели на стихи поэта в престольный праздник у реки. Пройдусь по Низовской дороге, в деревню бывшую зайду, и обниму березку с кленом, и вспомню дом свой на краю. Куда моя деревня делась? Все разлетелись, кто куда? Осталась Волга с речкой Шошей, и заросли все берега.